Дорогой друг, на связи магазин iChol и необычная подушка. А необычна она тем, что в ней есть искусственный интеллект, система накачивания. И что вы думаете она делает? Она спасает вас от храпа. С вероятностью 89% она действительно может это сделать. В ней встроен, как я уже сказал, искусственный интеллект. Она все это слышит, когда вы начинаете немножечко храпеть. И подкачивает ее, изменяет чуть-чуть положение головы. Очень интересно реально помочь конкретно вам, окажем полное сопровождение. Это реально инновационная вещь. Предлагаю именно вам стать таким первопроходцем, открыть вот такое вот решение от храпа. Если вы уже все перепробовали, давайте попробуем последний раз. Попробуем подушку от Derucci. Представлена на выставке CES 2024 и уже в магазине iChol. Напишите, приходите. Приобретайте подушку, узнавайте подробности, мы вас ждем.